Давай, вот подумал, давай, как вот. Не убьет. Ну <говорит> вот тут, скорее всего, вот тут вот, да, все начало. Вот. Потому что здесь больше сгорел. еще часть она на, на начала подниматься, разбирать. 13 февраля 2014 года в 4 часа 8 минут в оперативный координационный центр Главного управления Государственной службы по чрезвычайной ситуации в Лаганской области поступило сообщение о загорании крыши жилого дома по улице 26 квартала, дом 30А. К месту были направлены подразделения службы, Государственной службы по чрезвычайным ситуациям по повышенному номеру. По прибытию к месту было установлено, что открытое горение на площади 50 квадратных метров. Подразделения приступили к эвакуации Жильцов эвакуировано было 310 жителей этого дома. Благодаря слаженным действиям, оперативным действиям первого подразделения, которое прибыло к месту, распространение огня было остановлено по всей площади. В результате пожара огнем уничтожено 50 квадратных метров покрытия и повреждено 350 квадратных метров покрытия этого дома. В результате воздействия огня была разрушена система отопления этого дома, и горячая вода, пар мешали работать сотрудникам государственной службы по чрезвычайной ситуации. В результате пожара погибших пострадавших не было. На пожар было задействовано 9 единиц техники. И 50 человек личного состава. Приехали вовремя они и шланги, все у них работало, все нормально было, нигде никакой даже зацепки не было, что они не подготовлены. Вот именно что работа, прошла очень успешно, очень быстро они среагировали, среагировали взяли сильно на себя огонь, потушили как-то быстро они это было. Мы рассчитывали, что это хуже могло быть, конечно.